насколько хватило тех денег, что ты зажал? Этот район для настоящих гонщиков. Ворам и крысам тут не место. Думаешь, тебя кривая вывезет? Да я купил эту кривую целиком. Понял? Так что гонки по городу. Выиграешь, будем гонять по каньону. Может быть. Я тебя уничтожу раз и навсегда. Ты заставил меня ждать. И тебе хватило наглости появиться. Для гонки по каньону необходима хорошая тачка и полная концентрация.
Гонка с главарем решает все. На первом заезде главарю дается небольшая фора. Дави на него как можно агрессивнее. Чем ближе к нему ты будешь держаться, тем лучше. После окончания заезда вы едете по той же дороге, только теперь ты едешь впереди и пытаешься оторваться от него. Если тебя обогнали или ты свалился с обрыва, ты проиграл. Запомни, лучший способ выиграть гонку по каньону – это не сдаваться до конца. Thank you.
Отлично водишь. Нужен помощник? Гони к университету, перетрем. Я слышал, что ты вернулся. Теперь тебе пора исчезнуть. У тебя никакая тачка и никудышная команда. Думаешь, у тебя козырная тачка? Думаешь, ты крут? Ладно, сначала мы погоняем по городу. Выиграешь, поедем на каньон. Но в каньоне у тебя не будет шансов, клоун. Помнишь меня? Не думаю. Если бы помнил, не совался бы сюда. We'll be right back.
Йо. Даю вам шанс убраться отсюда прямо сейчас. Thank you.
mean to me. Rap man, I've got contingencies. Right now I'm enjoying my life. I've got beats to play, I've got beats to ride. You keep old beats, I'ma keep the vibes, you keep it old.
Знаешь, как я потратил деньги из той сумки? Сделал Ники щедрые подарки. Надейся. Ah!
Ключи в машине. Гоняй на здоровье. Но помни, всегда найдется кто-нибудь быстрее тебя. И рано или поздно он тебя догонит. Thank you.